Сейчас э, не, со мной небольшой казус случился, как раз Тексером остался тут месяц до Олимпиады и, и прихватило заднюю поверхность бедра, и не дало возможность себя опробировать на чемпионате Европы. Но как бы, сейчас в голове у меня как можно быстрее восстановиться, набрать ту форму, которая у меня была уже на тот момент. Я как, знаю, что она была хорошая. И, ну, просто я не реализовался и вот хотелось бы набрать и реализоваться вот на олимпийских играх чтобы не хуже чем я показал результат на чемпионате Украины, хотя я знаю, что можно и лучше. Конкретных цифр ну, мы не можем сказать, потому что ну, это спорт, что, ну, все может произойти. Ну, кто его знает? Мы, мы первый раз едем, я, я, я ну, как принимаю участие на том континенте. То есть мы никогда не перелетали. Если я знаю, там, в, в Китае у нас чемпионат мира в прошлом году проходил, мы знаем, как, как акклиматизация проходит, как там будет, мы не знаем. Ну как бы, ну надеемся, чтобы приблизиться, приблизиться к, лишним, к личному рекорду, приблизиться к личному рекорду. Я думаю, будет неплохие. Это будет неплохое достижение для белокожего спринтера, тем а более украинца. Первые, наверное, 2012 год это Олимпийские игры в Лондоне, которые для меня были просто сенсационная. То есть я помню те эмоции, которые меня переполняло, что я в составе олимпийской команды. Потом следующий год, мне 2013, уже я еще как бы вышел более на, друг, на другой уровень вышел. Я уже на чемпионате мира был десятый, это уже было для меня весомое достижение. И я выиграл некоторые там, соревнования э, в Европе. 2015 год, там, да, нет, 2014 год, чемпионат Европы, тоже э, медаль, э, третье место, результат еще улучшил. Ну, прошлый год немножко не сложился, но тем не менее я выиграл Кубок Европы с неплохим результатом. Позволило мне принять, как, выполнить норматив на Олимпийские игры, лицензию завоевать. Ну, этот год как бы результат есть, но можно еще чуть-чуть еще и добавить, ну, как бы есть с Хорошего чего. Вспоминать. Ну да, да. Такого плохого, ну, плохое только началось только в прошлом году. Это плохое всегда вспоминается с травмами, к сожалению. Так, мандраж, ну, мандраж, мандраж есть, ну, есть, такой термин, у спортсменов используется, но я надеюсь, что он должен быть так хотя бы дня за два, за полтора, за два дня до самого старта, потому что, ну, если сейчас переживать, это лишние эмоции, она выпнется. Мы стараемся просто отвлекаться от этого всего, там, походами в кино или еще какими-то там мероприятиями. Ну, для меня лично я поменял место жительства, и пока у меня два года про происходит неопределенности. То есть я съезжаю там, поменял несколько квартир, и как бы пока я в такой состоянии невесомости. Нигде не могу конкретно так приземлиться и же пустить корни, чтобы да, Ну, как бы я не нахожусь я пока еще ну, не... Но, это, это это Но я надеюсь, что нет.